Забронировали номер с видом на сад, а хотите жить с видом на море? Есть бесплатные варианты. Какие? Сейчас расскажу. Я Эдуард, тот самый турагент, и здесь все про выездной туризм. Не подписан? Ну и зря. Начнем с того, что какой бы вы номер ни забронировали изначально, можете попросить своего турагента поставить при оформлении заявки пометку о вашем желании получить номер с видом на море. Далее по приезду в отель ссылаемся на ваш праздник, отмечаемый в отеле, день рождения или годовщины свадьбы. А если такого нет, то максимально любезно просим Guest Relation пойти вам навстречу и сделать апгрейд номера. Я делал так сам не раз, и в 50% случаев это работает. Хорошего отдыха, друзья!